я начну, на самом деле, с реактивного ранца. В детстве я просто мечтала о такой штуке, и сейчас... Ты уявляла себя Мэри Поппинс на да, паразольце, ну, так? Да, маленькая девочка с большим ранцем. На самом деле, школьникам это было бы сейчас полезно. Вот вот и слушайте. Новозеландская компания, создатель первых реактивных ранцев под названием Martin Aircraft Company обещает старт продаж первых аппаратов уже во второй половине 2016 года. Что а правда, не для школьников, потому что они коштуют 150 тысяч баксов. А между прочим, для их управления используется всего два джойстика и один тачскрин. И еще аппарат оснащен двигателем в 200 лошадиных сил. Это капец, друзья. Он может летать на высоте 1000 метров, а длительность полета совершать в 30 минут. То есть как раз Мэри Поппинс завидует нервно. И развивать скорость может до 74 километров в час. Вот. И, до речи, аппарат может подниматься 120 килограммов его властных. то, еще раптом у цю вагу поміщаєтеся, то вам можна буде літати, літати голландский энтузиаст <laughs> Торстин Кринц представил прототип мультикоптера, который может поднимать у людей настрой <laughs>, и поднимать этих людей в повітря. Для того, чтобы позбутися, например, у их пробок на дороге. Да, да, да. А, все это бажит приблизно наближено 50 килограмм. Да, голландские энтузиасты, они вообще еще те энтузиасты. На самом деле, этот квадрокоптер пока что может похвастаться э, переносимостью человека всего э, в 2 секунды. Но <laughs> пох... с часом, когда будут крутые аккумуляторы, то можно будет действительно да. Э, навколо и никогда не у пробки. Ну, а, 50 кг важит, за плечами носить. И при этом еще 16 отдельных окремых двигунов да. и Да что ж ты все рассказал-то? Я хотела похвастаться девочками, как я выучила наконец слово квадрокоптер, а ты? А там мультикоптер. Ну ха, -ха, -ха. Мы дуже обожаем, и убожны наших селебритис и саме тому мы изнущаемся над ними. А, да, кстати, у нас сегодня есть несколько подковыристых вопросов. Что такое миллениал? Давайте спросим. Миллениал? Шуша, миллениал? Не знаю. Еще раз, как я уже забыл, пока говорил. Есть такой цвет, цвет в тканях миллениал. Это как тысячелетие, только наоборот. Это тоже этичное название миллениал. Вообще ни, ничего не приходит в голову Миллениум, шоколадка Миллениум решила зарегистрировать новую торговую марку Миллениум Я ничего смешного не могу придумать И правильного ответа я не знаю пока что правильный ответ знаем только мы, конечно же, потому что мы же вам задаем эти вопросы. Миллениалы — это поколение людей, которые родились в конце 80-х, в начале 90-х, которые с утра до вечера проводят с техникой. Вы смотрите, как Сани. Его отвлечь просто невозможно. Он утром просыпается с планшетом, днем по гаджетам всяким разным пишет эфиры, в радио выходит, если сочетает все новости. Это человек техника, в конце концов. Заряжайся креативом, фаном да, бомбичным идеям, разумызно. Вы на с кафедры Поконат микс и стартап шоу на М1. Далее порция инновационных проектов, которые программили на весь мир. І просто зараз будемо розумнішити разом із велосипедами. Справа така, що Форд випустив спеціальну модель велика, а саме Система цього Велика виявляє одразу ямки, які можуть статися на вашій дорозі. Тобто спеціальні детектори, які просто сканують все навколо себе, навколо цього велосипеда, і будуть здавати вам тремтінням руля а, знак, що треба об'їхати якусь, якусь недотепну. Насправді, є ще в ньому також інтересна функція. Велосипед настолько умів, що може розчитати. И вам с какой скоростью и с каким усилием э, дав, давления на педали вам нужно доехать до того либо иного э, места. пункта призначения. Ну пункта а ще вы бачите, что все синхронизируется с вашим гаджетом, из Apple э, Watch, из Apple просто из Apple. <laughs> а жаблочками. еще говорят, что он получит и собственный моторчик и батарейку и может легко теперь складываться, а значит быть переносимым не только и умным. Единная проблема, що все это будет продаваться ли у 2016 году? спочатку у США, а потім вже буде розпространятися, точніше, вибачте, буде поширюватися на всю планету. Но, ну в будь-якому разі, я пропоную приходити до роботів. Там взагалі немає розподілу на гендерні, хоча тепер вже є. Якщо там дивитися на екс машину і інші фільми, то там одразу е, зрозуміло де е, робот чоловік, а де робот жінка, і навіщо вони так ось робот став оперним співаком. Гуманоїд-актор да. по імені Міон був створений вченими з лабораторії при Берлінському університеті, О, боже а, який займається вивченням проблем нейро робототехніки. Робот вміє взаємодіяти з акторами самостійно реагувати на репліки, оточуючих і музику без втручання людини. Тобто він запрограмований таким чином, щоб спостерігати за усім навколо і втручатися у події, та ще й співати. І ми зараз, кстати смотрим опіру під названням Мая квадратна леді», в якій робот приймає активне у. и является его солистом. Постановка «Моя квадратная леди» была создана по мотивам произведения «Моя прекрасная леди». И в центре сюжета там, естественно, лежит и любовная история робота и человека. В общем, он ощущает и страх, и радость, и просто превращается в человека подобного, эмоционально переносчивого существа. Тобто, это так понимаю, роботы перетворяются на людей, люди перетворяются на роботов. А, -а, -а что ведь бывает за свитом? стартап-шоу на м Лайка, мистер Сани. Сани. И мы берем свою независимость в руки и перетаскиваем масштабно уже в завтрашний день для <с того, чтобы наслаждаться вместе с нами свободными, интересными, креативными новостями всего мира. Бай! бай фай